Массовые облавы на мигрантов и депортации в России после теракта в Крокус-Сити-Холле усилились ксенофобские настроения, рассказал «Голосу Америки» представитель базирующегося за рубежом оппозиционного национального альянса Таджикистана Тимур Варки. Идут какие-то просто черносотенные облавы, людей задерживают по цвету волос, по паспорту, особенно таджиков, фильтруют и в районе метро, и в районе рынков, и на рабочих местах. Напоминает практику фашистской Германии. Людей водят гуськом по улицам и, так сказать, в полный рост и даже в присядку. Издеваются, как хотят, устраивают погромы в общежитиях, и в студенческих, и в трудовых общежитиях, выламывают двери, кладут людей, выводят на улицу, кладут вниз лицом на землю, держат так минутами людей на мокрой, на грязной земле. Юристы даже опубликовали список рекомендаций для мигрантов в России, где один из пунктов – реже появляться на улице. Сейчас, после того, как совершен этот теракт, действительно мы видим, что продолжаются проверки, продолжаются гонения, что диаспоры, послы и даже представители официального Душанбе и Ташкента дают рекомендации мигрантам, чтобы они оставались дома, чтобы лишний раз не ходили по улицам, запаслись водой и едой. При этом в России предлагают усилить миграционное законодательство. К примеру, в Якутии подписан указ, запрещающий трудовым мигрантам работать в некоторых отраслях, а предприятиям дали 3 месяца на то, чтобы уволить гастарбайтеров. Я проводила несколько лет назад исследования, и где мне, в общем-то, на бирже труда рассказывали, что у нас есть вакансии, но россияне не хотят идти на них. И, как правило, откликаются только выходцы из Центральной Азии. Это, как правило, какая-то работа, связанная со строительством, с работой в отелях, это горничные, уборщики и так далее. Оказывается, очень большая проблема найти в России сиделку в больницу. То есть, если человек вдруг нуждается в том, чтобы за его родственником ухаживали в палате, как правило, очень сложно найти гражданина Российской Федерации. Тем временем российские власти начали массово выдворять гастарбайтеров. Количество судебных дел против мигрантов за нарушение миграционного законодательства лишь за неделю после теракта выросло на 70%, подсчитали в Human Rights Watch. Единственный шанс в таком случае не быть депортированным – подписать контракт с армией и уехать на войну с Украиной. И делается только с одной целью, с целью устрашения и с целью вынуждения людей подписать контракт и отправиться на войну с Украиной. Люди, которые отказываются от такого предложения, получают в паспорт печати о депортации, некоторые на 100 лет. Есть несколько случаев, как людям поставили депортацию на 100 лет. Пол Гоббл, бывший специальный советник госсекретаря США, считает, что во многом в ксенофобских настроениях россиян виноваты провластные СМИ, которые за последние несколько недель раздули настоящую истерию вокруг мигрантов. Таджикским рабочим мигрантам в России никогда не приходилось легко, а теракт в Крокус-Сити-Холле только усугубил ситуацию, тем более, что кремлевские СМИ раздули тему о том, что исполнителями этого стали таджики. Я думаю, что через несколько недель российские СМИ обратят свой взор на другие вопросы, и количество ксенофобских действий против таджиков, вероятно, снизится. Я также не ожидаю массового выезда таджиков, потому что у большинства из них нет надежды получить достойную работу дома. В России есть возможность заработать, хоть зачастую и приходится мириться с враждебностью со стороны местного населения. Представители таджикской оппозиции, которые находятся в изгнании, обратились к властям Душанбе с требованием защитить сограждан в России и призвали ООН обратить внимание на эту проблему. Катерина Беседина, «Голос Америки», Вашингтон.